Намасте. Ой, здравствуйте, мои любимые. Наконец-то пришло время, когда я смогла собраться и отложила все свои важные дела. У нас у каждого всегда очень много важных дел. И выделила это время, чтобы поделиться с вами одной супер замечательной практикой из кундалини-йоги. Эта практика называется крия чихающего Будды, да, очень интересное название. И скажу честно, что эту практику я не практиковала раньше, в принципе, наткнулась я на нее совсем случайно, когда подготавливалась к одному из классов, ваших классов. И, ну, ничего в жизни не бывает случайным, конечно же, она просто попалась не зря, и она как раз в нужное время, в нужный час, и очень сильно нашло большой отклик в моей душе. Я думаю, что вашей душе тоже найдет, потому что, в принципе, в таком количестве, множестве крутейших медитаций, пранаям, крий, в кундалини-йоге очень трудно разобраться, очень одному трудно разобраться, особенно начинающему студенту. Для этого есть мы, преподаватели кундалини-йоги, и я с удовольствием всегда, с огромной щепетильностью, мои студенты, наверное, знают и могут подтвердить, подбираю каждую практику под студентов, и йога помогает открывать вот это вот поле, да, я делюсь всем, что имею с вами, и поэтому, когда что-то происходит новенькое, и я что-то интересное нахожу, я сразу же стараюсь с вами делиться. Итак, сегодня такой день, и начинаем с вами крию чихающего Будды. По-английски это Sneezing Buddha Kriya, и которая состоит, в принципе, из 3 упражнений, 3 мини-практик. И я хочу сказать вам, что в принципе очень важно, когда вы делаете эту крию, вы должны осознать, что она пробуждать будет сейчас, именно вот в это время, когда вы это делаете, вот эту вот единую силу внутри вас, силу духа, силу души и силу бесконечности. И эта пранаяма, которую мы сейчас будем с вами использовать, это такой метод дыхания, да, он абсолютно нормальный для новичков. Не переживайте, если вы раньше не пользовались кундалини-йогой. Эта пранаяма невероятно наполнит вас энергией. Итак, любимые, давайте мы сейчас с вами сядем в простую позу, выпрямим позвоночник и втянем подбородок. Приподнимем грудную клетку так, чтобы у нас грудная клетка как поднос, да, была приподнята, а при этом лопатки были слегка прижаты. Такое было ощущение, что у вас между лопаток, если вставить простой карандаш, он не упадет. И сейчас прокрутите свои плечи. Это упражнение хорошо помогает нам укреплять и удерживать нашу красивую осанку. Это очень важно. Так, хорошо. И теперь что вам нужно сделать? Сложите ладони и поместите ладони в области паха. Вы сейчас не видите, они у меня спущены, лежат в области паха, ладонь на ладони. И представьте себе, что вы Будда. Вы знаете, что Будда сидит именно так, со скрещенными ногами. Если вам неудобно, вот я сейчас сижу на стуле со скрещенными ногами, вы можете сесть на стуле со спущенными ногами, вы можете сидеть на земле, на йога-мате, как удобно. Но важно нам удерживать нашу осанку, наш позвоночный столб, удерживать горловой замок, так как в горле есть такой вертикальный клапан. На него сейчас мы и будем воздействовать. Этот клапан напрямую связан с гипофизом, и этот клапан способен его активизировать. Поэтому сейчас мы будем с вами дышать через таким одним усилием через рот, округленный в форме буквы О, так как будто бы мы вдыхаем воздух через трубочку,
и через соломинку, и будем выдыхать резко, одним усилием через обе ноздри, как будто бы мы чихаем, с таким как бы внутренним звуком чи, да. Мы будем это делать 3 минуты. Я засекаю с вами время, и 3 минутки достаточно для первого упражнения. Итак, время пошло. Старт. Ставим ручки ладонь на ладонь в области паха, спина прямая, глаза закрытые, точка, все внимание направляется в область межброви. И делаем глубокий вдох через рот и выдох через нос, через 2 ноздри. Как будто бы чи, пытайтесь, да, такое внутреннее чихание. Вам нужно, продолжайте, а я буду говорить. Продолжаем. Я расскажу пока им в это время немножечко об этом дыхании, что Йоги Баджан говорил, что это дыхание, это упражнение заставляет обе ноздри работать по вашему приказу, да, и как будто бы вы, очень часто наш мозг, испытывая напряжение, для того, чтобы разгрузиться, он производит чих. Мы сейчас с вами производим искусственный чих, да, мы как будто бы заставляем сейчас наши нейроны головного мозга разгрузиться, расслабиться, поэтому это непросто, мы продолжаем дышать практику, глубоко вдыхайте и потом чихните. Вообще, обычный человек зевает или чихает только в том случае, если он сильно устал, или же ему требуется восстановить равновесие, внешнее равновесие, внутреннее равновесие. И поэтому дайте сейчас своему мозгу отдохнуть. Это дыхание поможет вам быть более бодрым, более собранным. И умение намеренно чихать – это бесценно. Я проверяю, сколько у нас еще 55 секунд. Я продолжаю с вами чихать. Я тоже люблю расслаблять свой мозг. Хорошо, продолжаем. Очищается нос. Хорошо, сделаем глубокий вдох. Задержка дыхания. Выдох. Хорошо. Как вы себя чувствуете? Отлично. Я надеюсь, что у вас немножечко освежилось и во рту, и вы немножко почувствовали изменения. Энергия уже активизировалась, мозг расслабился. Можете почувствовать такое немножечко головокружение, экстаз. Следующее упражнение, это еще не все, это только было первое упражнение. Продолжаем двигаться к цели. Второе мы будем делать опять же со скрещенными ногами. Можете сейчас быстренько сделать массаж ног, вытяните ноги, если вы почувствовали усталость. И сейчас согните руки в локтях, хорошо, и отведите локти от тела, поднимите кисти рук на уровне плеч, так, чтобы пальцы слегка были разведены, а ладони обращены вверх. Дышите быстро. У нас получается так, что ладони, они как пальцы, как 5 пальцев, это как 5 антенн, да. Итак, дышите быстрым и частым дыханием через рот, обязательно через рот, вдох и выдох в форме буквы О. В этом дыхании мы с вами должны использовать
пупочный центр и нашу диафрагму, чтобы усилить дыхание. Кисти рук, вы почувствуете, станут такими тяжелыми, но мы не сдаемся, мы продолжаем дышать. Итак, 3 минуты пошли, ладони вверх, антенны. Когда я дышу, вы, может, не видите, при вдохе у меня пупочный центр, живот выпячивается наружу, а при выдохе, наоборот, как бы расслабляется и втягивается внутрь. Такое вот движение. Продолжаем дышать ритмично. Это помогает, дышите, я вам расскажу про это движение. Это поможет устранить болезни легких, различные болезни тела и также болезни крови. Чтобы получить как можно лучший эффект этого упражнения, выполняйте его, но не напряженно, так спокойно. Если у вас есть какие-то проблемы, а проблемы есть, к сожалению, у всех, это дыхание нас очень успокаивает. Если вы устали, оно поможет тогда, когда вы даже не знаете, что делать. Оно обязательно запустит такие защитные механизмы организма. Продолжаем дышать, молодцы. И как я говорила, что в этом упражнении мы открываем свои 5 антенн, пальцы каждой руки, и очищаем легкие, в результате чего кровь получает максимальное количество кислорода. Продолжаем дышать, осталось совсем немножечко. Какое приятное упражнение, да? Дышим медленно, дышим расслабленно, различные болезни тела, болезни крови лечим наше прекрасное тело от всех недугов. Хорошо, начинает кружиться голова, можете немножечко отдохнуть, но осталось всего лишь 5 секунд. Хорошо, и делаем глубокий вдох, задержка дыхания, выдох. Хорошо, снова расслабьте ноги, если нужно, опустите ладони, руки. Чувствуете, да, изменения? Я уверена, что вы чувствуете изменения. И следующее, последнее упражнение. Сейчас мы, ребята, с вами будем делать упражнение, которое помогает нам как бы найти соединение между уравновесить землю и небо. Вы поймете, что я имею в виду. Итак, давайте, сейчас не будет видно, но я вам объясню. Вы должны сидеть опять ровная спина, грудная клетка вперед, как поднос, да, лопатки немножечко сдвинуты вместе. Итак, держим горловой замок, руки расправлены, как крылья птицы. Правая ладонь у нас должна быть повернута вверх, вот в этом вот положении, к небесам, а левая ладонь должна быть повернута вниз, к магнитному полю Земли. Нам сейчас нужно закрыть глаза и просто медитировать на это равновесие. Глубокое, спокойное дыхание. Закрываем глаза и начинаем медитацию. Это упражнение мы, ребята, с вами делаем 5 минут. Глубокая медитация, да,
Правая ладонь вверх к небесам, левая ладонь вниз к магнитному полю. Отлично. Закрываем глаза, направляем все свое внимание в область третьего глаза, держим руки. Я знаю, что руки потом становятся свинцовыми, но попытайтесь удержать эту позицию. Всю боль, все напряжение вы должны продышать. С каждым выдохом и вдохом ваше дыхание становится спокойным, расслабленным, натурально, без всяких усилий. Мозг уже успокоился. Это древнейшая медитация, она известна человеку для того, чтобы уравновешивать землю и небо. Дышим глубоко, медленно, спокойно. Примерно через 1,5 минуты ваше тело войдет в пограничное состояние, и вы начнете выходить из себя, так как это упражнение оказывает давление на гипофиз. Пожалуйста, продолжайте, сохраняйте спокойствие, продолжайте дышать глубоко, медленно, приучайте свой мозг к тому, что вы не сдаетесь, что бы ни происходило. Мозг вами не управляет, вы управляете мозгом. Продолжаем. Сейчас мы посмотрим на наше время. Хорошо. Еще чуть-чуть. И, ребята, сейчас мы готовы перейти в другой этап этого упражнения, этой медитации. Оставляем в таком же положении наши руки и начинаем дышать дыханием огня. Дыханием огня через нос, вдох и выдох. Они равны. Длина вдоха равна длина выдоху. У вас должно быть такое ощущение, что вы носом нюхаете цветочек. Выдох важен в этом дыхании. При выдохе пупочный центр, живот втягивается внутрь, а при вдохе расслабляется. Делаем. Выдох, пупок втягивается внутрь. Продолжаем дышать спокойно. Дыхание огня у нас в этом упражнении спокойное. Хорошо, не сдаемся. Еще немножечко. 30 секунд. Приучайте свой мозг к тому, что вы не сдаетесь, что бы ни произошло.
И последние 10 секунд. Отлично. Делаем глубокий вдох. Задерживаем дыхание и, сцепив руки в замок, натяните их вверх над головой. Тяните вверх позвоночник. Держим, держим дыхание. 3, и 4, и 5. Выдох. Опять делаем глубокий вдох и задержка дыхания. Задержка дыхания. Тянем руки вверх. Растягиваем позвоночник. Держим, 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 держим дыхание. 3, 2, 1. Выдох. И последний раз. Задержка дыхания. 10 и 9. Хорошо тянем. 8 и 7 и 6, 5, 4. Отлично. 3 и 2 и 1. Выдох. Руки через сторону спускаем вниз. Возвращаем ладони, как в первом упражнении, возвращаемся в позу спящего Будды. Ладонь на ладонь, глаза закрыты. Почувствуйте, пожалуйста, в этот момент, что вы чувствуете, ваши ощущения, ваши эмоции, как энергия обновляется. Улыбнитесь себе, если хотите. Эта крия вызывает разные эмоции, разные чувства, и раздражение может подняться, легкость может появиться. То есть вы должны наблюдать своими эмоциями. Очень медленно, со вздохом откройте глаза, протрите ладони, сердца ладони, фаланги пальцев. Разотрите себе хорошо лицо, напитайте кожу лица энергией. Хорошо. И еще раз. Отлично. Очень хорошо. Я поздравляю. Мы сейчас с вами проделали крию с чихающей Будда. Желаю вам всем здоровья. До встречи. Пока-пока.